Приветствую всех на канале Магия Песка. Мои дорогие зрители, меня зовут Ольга, и сегодня для вас я сделаю отсыпочку на такую тему. Что от вас скрыто, что от вас спрятано, чего не видите, чего не замечаете, что расскажет нам песок. Загадайте, пожалуйста, на себя и на все скрытое. И пусть нужная, правдивая информация вас, мои дорогие хорошие, обязательно найдет. Я же обращаюсь к высшим силам. Высшие силы, дайте мне возможность ответить на все вопросы и послать именно ту информацию, которая нужна, которая важна, которая поможет, которая убережет, которая спасет. Пусть все скрытое для вас, мои дорогие, откроется. О, какой обман! Здесь два человека задумали большой обман по отношению к вам. Люди вас обмануть хотят, запланировали, вот прям просчитали все, прописали даже, возможно, какие-то вот бумаги, что-то написано. То ли на деньги обман, вот сразу говорю, то ли, возможно, вас даже чего-то хотят лишить, чтобы вы, может быть, какие-то документы подписали и тем самым чего-то лишились. Ну, либо просто развод на деньги такой идет. У кого-то еще отыграется, что вы с этими людьми достаточно давно знакомы, по крайней мере, с одним точно. И этот человек втерся к вам в доверие. Мои хорошие, прежде чем подписывать какие-то документы, либо прежде чем кому-то отдавать деньги под обещание, под честное слово, под «ну ты же меня знаешь», да, всегда берите гарантии, любые гарантии, что там, расписка гарантия, да, проверяйте документы, лицензии, права, паспорт, регистрацию, да, вот эту государственную, где компании проходят регистрацию. Все проверяйте и просите гарантий, письменно подтвержденных, нотариально, не знаю, там, заверенных, там, либо свидетелями заверенных гарантий. Если люди отказываются и говорят: ну ты что, ты нас обижаешь, да, мы честные люди, да, вот это прям red flag, да, красный флаг, разворачиваемся и уходим. Разворачиваемся и уходим. Слушайте, мне кажется, что ваш ангел-хранитель вас сюда привел для того, чтобы деньги ваши сохранить. Либо уберечь ваше сердце от дикой боли, разочарования. Но потому что одного человека вы точно знаете, и вы прям верите этому человеку. Возможно, этот человек уже давно вас подбивает на вот эту затею, идею, хочет вас лишить чего-то. Может быть, даже, знаете, вот такой вариант, что вот, чтобы там не делить имущество, либо скрыть какие-то там эти доходы, да, не платить налоги. Давай ты, значит, сейчас перепишешь, а потом я тебе назад отпишу. Да? Либо, если вы что-то покупаете, вам могут говорить: ну вот купи на мое имя, мы же родственники, да, я потом тебе отпишу, да, чтобы ты там меньше налогов заплатил. Либо вам говорят: ты типа там ремонт сделай, да, а потом я тебе там полквартиры отпишу. Вот ни в коем случае не верить. Только лишь под гарантии, только лишь под документы, только лишь под расписки. Это прям кровь из носа, понимаете, по-другому никак. Иначе вы будете обмануты, деньги потеряете, ладно, заработаете, а вот эту боль, которую вы получите, сердечную, это разочарование, вот ничем не скомпенсируешь. Долго болеть будет, сами себя будете ходить и винить, что были настолько недальновидны, что вот доверились вроде как знакомый человек, либо родной человек, либо близкий человек, а человек вот так с вами поступил. Допустим, вы женщина, да, мужчина говорит: вот давай продадим там что-то твое, либо давай ты мне деньги дай, я вложу и там на выходе в 10 раз больше получу. Ни в коем случае, ни в коем случае. Ну вот явно затеяли обман. Это не случайность, да? Это именно затеянный обман, задуманный обман, просчитанный обман мне идет. Будьте очень аккуратны. Ни в коем случае, только лишь под гарантией. И все проверять. Вот тютелька в тютельку. Не разбирайтесь, найдите того, кто разбирается. Либо сами учитесь разбираться. Но ни в коем случае не доверяйтесь. Вот эта боль, которую вы можете получить, она страшная. Боль обиды, боль разочарования прям болеть сильно будет, прям жечь будет в груди. Поэтому не обманитесь. Береженого Бог бережет. Вы сюда попали, вы услышали, теперь вы знаете, в чем может быть подвох. Дальше, мои хорошие. Вот здесь показан момент. Вы не замечаете влюбленные глаза.
У вас явно есть тайный поклонник, если вы женщина, либо тайная поклонница, если вы мужчина. Глаза настолько влюбленные, аж, знаете, вот эта слеза застыла в глазах. Человек на вас молится, человек вами живет. Вы для этого человека прям и солнце, и луна, и кислород, и кровь. И этот человек вот специально, вот как каждый день ищет с вами встречи, вот лишь бы вас увидеть. Может, даже издалека, но лишь бы вас увидеть. Очень сильно влюбленный человек. Вы не замечаете, что человек влюбился. Но при этом показывают, что все остальные люди это видят, и люди об этом говорят. То есть там буквально вас уже там заочно поженили. Либо, ну, как бы все про этого человека и про вас говорят, как вот вы пара. Очень сильно влюбленный человек. Прям любит, а места себе найти не может. Мне кажется, что этот человек вот-вот и откроется, вот-вот и что-то будет. Вот любовь такую нельзя долго прятать, она прорвется, обязательно прорвется. Для вас это, конечно, будет большой неожиданностью, ну а для всех это как бы констатация факта, да. Ну все это уже замечали, только вы почему-то не видели. Тайный поклонник, тайная поклонница. Дальше, мои хорошие, на вас тень ложится. Если вы женщина, то тень женщины. Если вы мужчина, то тень мужчины. Как будто бы кто-то вас затеняет собой. Либо человек где-то вот так крутится, вертится, что все ваши заслуги на себя переписывает, либо перекидывает. Может быть, это начальник ваш. Вы там стараетесь пути лица. Начальник такой, а это я. Да, я так классно, четко руководил, что вот все эти результаты это вот под моим чутким руководством. Может быть, это кто-то другой. Но вас явно затеняют, и те, кто надо, те, кому надо, они на самом деле не знают, кто мастер, кто лучший, кто справляется с самыми тяжелыми задачами либо проблемами. Да? Нельзя молчать, нельзя скромничать. И тут не лишним будет уточнить вообще, какой у вас там должностной список, должностные обязанности на работе. И также не лишним будет почаще там где-то свои подписи ставить, либо свои работы подписывать. Я не знаю, как-то так не идет. Но вас явно затеняют. Кто-то приписывает себе, либо забирает себе вашу славу, вашу популярность и вот хорошие слова, награду, которые должны были достаться вам. Дальше. Ну, тут как семейное что-то похоже, семейное. Вы как сильный человек в семье, вы как сильный, но вы считаете, что с вами поступают несправедливо. От вас очень многого ждут, от вас очень многое просят, но при этом, как бы вам все время, что вы должны, да, говорят. А другие члены семьи вполне себе вольготно живут, с них ничего никто не спрашивает, и вообще они там еще и пользуются тем, что их все жалеют, помогают, как-то так не идет. Смотрите, на самом деле ваши родственники вполне себе отдают отчет в том, что вы сильное звено. Да? В вашей семье вы сильное звено. И что да, вы тот стержень, на котором все держится. К тем другим родственникам относятся как, знаете, к маленьким, к слабеньким, к тем, кто не может сам себе помочь, поэтому нужно им помогать. Вас любят в семье, вами дорожат, вас ценят, вами гордятся. Ну и да, с вас очень много требуют. То есть если вы считаете, что вас в семье не любят, то вы ошибаетесь. Просто не умеют показывать любовь. Либо считают, что это и так понятно, да, что мы тебя любим. А вы чувствуете, что вами пользуются. Хотя на самом деле, в принципе, пользуются, да. Но с другой стороны, вы же все родные люди. А как по-другому? Если не вы, то кто? Они же пропадут без вас. В прямом смысле слова пропадут. Они не смогут, они не справятся с теми проблемами, которые есть и которые вы решаете. Вы четко показали. Это тяжелая ноша, бремя ответственности, которое вы несете за свой род. Я так понимаю, что это часть вашей кармы, карма, которая должна быть пройдена. И вы ее пройдете. У вас достанет сил пройти этот путь и справиться со всеми проблемами. Да, вас в семье любят, ценят, вам об этом не говорят, с вас много требуют, ждут, но тем не менее, если вы вдруг не захотите помогать своим близким, они просто не справятся. Все. Их как в пучину затянет проблем, и уже оттуда им будет очень сложно выбраться.
Дальше, мои хорошие. У кого-то мужчина себя очень странно ведет. Какой-то замкнутый такой, знаете, вот как колючий ежик. Постоянно у него нет настроения, что-то там себе там с телефоном отворачивается, заворачивается, как голова болит, там от еды даже может отказываться. Мне вот идет, что у мужчины очень много проблем. Проблемы, которые он по глупости себе заработал, по своим, ну как по ошибкам, да, ошибки совершал, и эти проблемы, они копились. И теперь он просто, вот извините себе, зад рвет для того, чтобы эти проблемы решить. Вам он ничего не будет говорить, для него это прям страх. Страх, что вы все узнаете, страх, что вы с него спросите. Вам он, скорее всего, наоборот говорит, что все хорошо. И тут ужасное показано, что мужчине предпочтительнее, что вы будете думать, что у него там какая-то другая женщина, либо интрижка на стороне, чем вы узнаете всю правду о текущем положении его дел. Что он зашился в проблемах, что он, ну, тяп-ляп, он, скорее всего, поступал, либо жил, знаете, как налегке, да, а зачем мне трудиться, а зачем мне заморачиваться, а зачем это все, а как-нибудь будет, да. И это привело к тому, что очень много проблем. И какие-то проблемы вот еще с деньгами мне идут. Долги, кстати, могут быть. Долги, о которых вы не знаете. Возможно, он где-то занимал деньги. Не дай бог, там вот эти как скорые, как они называются, что вот сразу приходишь, тебе деньги дают. Может и такое быть. То есть где-то вляпался. И вляпался прям по самые уши. И, конечно, ему плохо. Конечно, ему стыдно смотреть вам в глаза. Но поскольку у него такой противный характер, да, он ведет себя именно таким образом. Какая другая женщина? У него зад подгорает. Какие женщины? Господи, это последнее, о чем он может думать о женщинах. Вот. Он думает, где деньги брать, как проблемы закрывать, да, как долги оплачивать. Об этом он думает. Вот. И это, я вам скажу, проблема посерьезнее, почище, чем женщины. Вот, потому что все-таки это бьет по вашему семейному бюджету, либо ударит по вашему семейному бюджету. В общем, мужчина, конечно, тут забрался. Скрытный, очень скрытный. Это будет ему хорошим уроком. Да, я понимаю, что когда вы все узнаете, вам захочется его там, не знаю, придушить просто собственными голыми руками. Но с другой стороны, вы знаете, это такой показательный момент, это такой серьезный для него урок. Знаете, как по причинному месту 100 тысяч раз ударили. Вот, он долго его не забудет, и этот момент, он переломный идет. То есть мужчина будет меняться. Хотите верьте, хотите нет, но после того, как вы переживете вот этот проблемный кризис, а вы его точно переживете, вы мужчину своего не узнаете. Прям такой станет, знаете. Я не могу сказать, что скряга, но очень аккуратный. Аккуратный, педантичный, такой прям, знаете, все считает, высчитывает, просчитывает. Там покоя ему нет, пока он что-то не решит, не сделает, не закроет. Да? Прям поменяется очень сильно. И здесь это показано. Так, еще вы не замечаете, что ваши предсказания начинают сбываться. Вот вы не замечаете, живете себе дальше, да, в обычном режиме, а у кого-то прям эти табуны мурашек бегают по телу. Вы кому-то что-то предсказывали, либо вы какой-то очень супер точный прогноз дали по какой-то проблеме, либо по какой-то ситуации. И человек прям запомнил, скорее всего, запомнил, хотел вас высмеять, да, хотел вот прийти и вам в лицо кинуть, что вот ты была не права, вот ты во всем ошиблась, а тут на тебе все сбылось. Причем сбылось с какой-то сумасшедшей точностью, да, до миллиметра все сбылось. И у человека вот эти мурашки, у человека озноб, человек не понимает, как к вам относиться, если честно, даже побаиваться вас стал. Но если вы так точно прогнозируете, если вы так точно предсказываете, это же кто же вы такая, да? И что за сила за вами стоит? Ой, этот человек о вас постоянно думает и ходит вот прям бледный, понимаете, как моль ходит. И думает, да как так, с кем я имею дело, да? Да она же может все про всех узнать, и про меня, наверное, тоже все знает. В общем, не знает этот человек, как вам подойти и как сказать, и теперь будет вас побаиваться, мне кажется. Ну, вы либо уверены в себе, и вы понимаете, что все ваши прогнозы сбываются, либо вы, сказали, да, и забыли, вот, а все сбылось. Может, кому-то что-то предсказали, сказали, вот не будешь делать то и то, будет то и это. И это все случилось, и человек теперь ходит весь в мурашках.
и вас побаивается. Да, вы умеете предсказывать, у кого-то действительно дар ясновидения, а у кого-то очень крутые способности, вы действительно очень классно анализируете. Может, у вас комбинация, да, высокий уровень интеллекта плюс врожденная интуиция. И у вас здорово это получается. Могли бы сделать прекрасную карьеру гадалки, либо футуролога, почему бы и нет. Дальше, мои хорошие, от вас скрыто, что вам женщины завидуют. Причем завидуют абсолютно всему. Начиная от того, как вы выглядите, заканчивая, наверное, вашей личной жизнью, либо, в принципе, да, семья, дом. Очень много зависти. Зависть, смешанная с восхищением, да, такой вот прям букет непонятный, экзотический. С одной стороны, все хотят быть как вы, все хотят быть вами, но с другой стороны, это недоступно всем подряд. Плюс люди удивляются, как вы сама на себе все тащите, со всем справляетесь, как у вас там дома чисто, дети воспитанные, образованные, красивые, ухоженные, вы с иголочки просто как икона выглядите. Работу работаете, на хорошем счету, у кого-то из девочек вообще свой бизнес идет. Там животные домашние есть, тоже очень холеные, красивые. В доме уют, прям, знаете, свежестью пахнет, там шик, блеск, красота. Вот не понимают, восхищаются и завидуют. Много зависти. Вот кто вас знает, кто был у вас в доме, кто вот с кем вы работаете, все вам завидуют. Идет вот именно волна зависти. И о вас очень часто говорят. Кто-то в пример вас ставит, а кто-то начинает там придумывать того, чего нет, потому что завидуют очень сильно, аж оскомина бьет. Это есть, это точно есть. Дальше, мои хорошие. Рядом с вами женщина какая-то обтирается. Женщина, которая любит чужое брать, давайте так назовем. Может, она что-то ваше подбирает, забирает. Может быть, она постоянно разыгрывает перед вами сценки, что вот я такая несчастная, я одинокая, я бедная, я там больная, да. Очень много от вас берет эта женщина. И вы эту женщину жалеете, хотя эту женщину жалеть не за что. Да? В принципе, она не заслужила. У этой женщины очень богатый послужной список в плане того, что она очень много к чему причастна. И очень много на ней грехов, прям ярлыками висят. Вот. Не жалейте. Если человека плохо знаете, либо не все про человека знаете, на слова не верьте. Не верьте людям, которые вам рассказывают какие-то истории, которые ничем не подтверждаются и ничем не подкрепляются. Здесь вот именно обман, она как наживается за счет вас, она как будто бы какие-то свои моменты закрывает вами, вашей помощью, либо тем, что вы даете, либо тем, что вы позволяете ей брать. Показано, что эта женщина может очень сильно наглеть со временем, и сейчас она просит, а дальше она будет требовать. И еще показано, что когда она ваше берет, она вместе с этим вещами, продуктами, деньгами, она забирает часть вашей удачи, часть вашей энергетики. Но она так поступает не только с вами, с разными людьми. У нее там прям список людей, к которым она приходит и разным людям разное рассказывает. Да? Еще показано, что у этой женщины, у нее, допустим, имущество либо денег в разы больше, чем у вас. В разы больше. Может быть, она ходит в старом, в оборванном, чтобы играть эту роль до конца. Потому что у нее такой стиль по жизни, да, оборванка. Но на самом деле у нее прям там деньги, капиталы, имущество очень много. То есть человек, который не нуждается и мог бы жить неплохо, но вот такой стиль жизни, быть попрошайкой, так мне идет. Дальше показывают женщину. Женщина, которая бледная, женщина, которая с ума сходит. Еще мне кажется, что она чем-то злоупотребляет. Возможно, она выпивает. Знаете, вот сама, дома, да, вот прям справляется так со стрессом своим.
Эта женщина, она с вами все время как конкурировала, либо соперничала, ну, либо и соперничала, и конкурировала, и враждовала. Это женщина, которая всегда хотела вас победить, но чем больше она этого хотела, тем больше она проигрывала. А сейчас она буквально у разбитого корыта сидит и сходит с ума от осознания того, что она проиграла, да, что все, силы закончились, ресурсы закончились, не осталось ничего. Вот. Вы в противовес, да, вся такая хорошенькая из себя, любимая всеми, уважаемая. И она с разбитой вот этой жизнью, да, когда ничего не осталось. И мне вот кажется, что она еще и, да, чем-то злоупотребляет. Вот как на алкоголь похоже. Может, кстати, не только алкоголь. Угу. И этой женщине тут буквально уже немножко, и у нее уже, смотрите, как знак медицины. Скорее всего, ее куда-то заберут в медучреждение. Ну, а дальше уже оттуда она будет выходить и обратно возвращаться. То есть человек, который, ну, просто вот сам себе испортил жизнь вот этими конкурированиями, соперничествами, ничего не добился, ничего не получил, и вот такая вот плачевная кончина ждет эту женщину. Так не идет. Может быть, это соперница, может, конкурентка по бизнесу, на работе, но вот уже как бы песенка спета. Тут буквально еще 3 шага, и путь обрывается у нее. Вот, сходит с ума. И еще, мои хорошие, от вас скрыто, что какой-то мужчина кусает себе локти. Мужчина из вашего прошлого, мужчина, который был очень амбициозным, который, возможно, зачем-то погнался, там, ну, за вольной жизнью, за большими деньгами, там, за приданым мог погнаться, за связями мог погнаться, да, а в итоге, ну, еле концы с концами сводит. В итоге жизнь повернулась к нему, ну, 5-й точкой, да, назовем это так. Но вот зачем-то он погнался таким ресурсным, а в итоге он, ну, еле-еле концы с концами сводит, кусает себе локти, потому что вы действительно превратились в красавицу, и теперь вы для него недоступны, вот ни при каких условиях. Может быть, вы ему так и сказали, когда он уходил, там, либо что-то там высказывал, что вот больше ты меня никогда не увидишь, да? Вот дверь для тебя навсегда закроется в мой дом и в мое сердце. И он такой: да надо мне это. А теперь локти кусает. Он вас видит. Он вас видит. Либо ему кто-то прям вот дословно все рассказывает, что вы, как вы. И он сидит и думает: господи, какой я дурак. Дурак дураком. Мог бы жить, не тужить, а вот прогадал. Мне вот идет, что это какой-то бывший, причем бывший по измене, скорее всего, ушел. Либо он сделал выбор не в вашу сторону, а в сторону типа какой-то женщины, которая обладала ресурсами, либо связями. Вот. Туда ушел в поисках лучшей жизни, либо больших возможностей. А все вышло ровно наоборот. Он туда ушел, он все потерял, а вы, наоборот, сама себя вот создали, да, всего сами добились. Кстати, жизнь у вас была тоже непростой, я вижу. Но вы от природы победитель, по духу вы победитель, и поэтому, ну, то, что у вас есть, это заслуженно. И даже больше скажу, вы еще больше заработаете, либо больше получите, большего добьетесь. Вы такая. Стержень у вас очень сильный. Мужчина тоже сам, просто переворачивайте на себя. Возможно, ваша бывшая, которая, да, там выбрала более какого-то мужчину с деньгами, квартирой, машиной, вот, и вам в лицо это все кинула. Ну и вы ей сказали, что у тебя только одна дорога, да, и если ты уйдешь, то больше никогда не возвращайся. Теперь она живет, еле концы с концами сводит, смотрит на вас. Вы действительно очень классный мужчина, такой весь из себя, представительный. И она такая: ох, дурочка я, да? На кого же я променяла свое счастье, свою судьбу? Ну, вот так вот выгоду искала, а нашла нужду. Дальше, мои хорошие, от вас спрятаны какие-то большие рыбы. 2 штуки, 2 рыбы. Они от вас спрятаны, но они вам по судьбе. Смотрите, то, что вы начинаете, либо вы пытались сделать, и у вас там, ну, не очень хорошо получилось, либо результата того не было, на который надеялись, это дело, в нем не поставлена точка. В этом деле как запятая, да, стоит. И я вот вижу, что вы к этому вернетесь, потому что это дело вам по судьбе.
И вот эти две большие рыбины заработаете. Эти, как доход, прибыль, да, получите. Тут либо две большие суммы, либо здесь удвоение дохода вашего, да, удвоится ваш доход. Очень хороший знак. То, что вы оставили за спиной, оно вам еще и рыбы принесет, причем очень большие. Вот какой-то момент, что вы к этому вернетесь, заново начнете делать, и вот этих рыб обретете. Это часть вашей судьбы. Может быть, вы поспешили в свое время, да, может быть, нужно было немножко подождать и потом уже заниматься. Ну, может, там еще какая-то была ситуация другая. Но вот эти рыбы вы получите, рыбины, да, две большие рыбины вы точно получите. Но тут ангел прямо на это указывает и говорит, это твоя рыба. Так, еще я хочу, чтобы вы знали, что у вас очень сильная интуиция и очень сильный ангел-хранитель. Вам постоянно приходят какие-то знаки и сигналы. Вам постоянно ваша интуиция, ну, кому-то громче, кому-то тише, нашептывает, да? Но вы не всегда ее слушаете. А это прямо опрометчиво, это неправильно. Вам не нужно верить в каких-то авторитетов, либо каким-то авторитетам доверять. Лучше верьте себе, своему ангелу, своей интуиции. Поверьте, тогда вас никто не сможет ни обмануть, ни провести, ни причинить вам страдания и боль. У вас, ну, явно вот звездочка во лбу, это третий глаз, да, который, может быть, он невидим, да, скорее всего, он невидим, но он есть, да, это ваша интуиция, это ваша сильная черта. Мои хорошие, на этом у меня все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.